То, что вода з'явится, это однозначно. Горячая вода в городе, это я могу заверить всех. Вот. Вопрос э, сегодня э, очень довольно-таки интересный. Во-первых, мы сегодня взяли тайм-аут, то есть согласно постанове, значит, вот мы ежегодно для подготовки к зиме должны какой-то период, там, до трех недель взять этот период. Значит, вот, мы остановились тот раз, первый раз, мы давали горячую воду, потом остановились, мы работали на твердом топливе. Вот, остановились за того, значит, за тарифу Почему за тарифов? Объясняю, значит, что в мае, месяце, в мае месяце на газ автоматом подняли деньги вот, в три раза, вот, а тарифы нам не затвердили на горячую воду. Теперь вот с 1 числа этого месяца только надали тариф. Вот 20 дней. Мы ушли, я уже, на этот ремонтный период, потому что к зиме надо готовиться. Значит, вот, в принципе, мы можем подать воду, если надо. Через неделю можем подать воду. У нас есть все технические возможности подать воду. Вот. Но, но есть такой негласный вопрос, мы работаем с людьми через диспетчерскую, кто за воду заплатит 80 тарифов сегодня. Но тем не менее, как бы там ни быть я думаю, что 100% гарантии, это я от себя не знаю, как Влада посмотрит, может Влада скажет раньше подать, но к дню 1 сентября в школе все дети будут помыты, причесаны, и на 1 сентября пойдут в школу все, как игрушечки. Нам проще воду давать тогда, когда идет отопительный сезон, тогда меньше затраты, понимаете, то есть мы и топим, и это. А как отдельно давать, много людей работают на болера, на, на, на болера. Значить, газ не дают, сегодня у нас газа нет. Если мы можем работать только на твердом топлі. Ну я говорю, значит, что могу заранее извиниться перед горожанами, но на следующий год у нас не будет сбоя по горячей воді. Мы с марта місяця гораздо путь на твердом топливе и так і без газу будемо работать до начала топительного сезону. По Гагарину будет получать от табачки. На табачке строится тест. Угу. Вот. Значит, все вот туда, Шевченко, все эти будут с больницы чтобы построить вертобеле котельно, будет получать. Значит, Жуков будет получать, аж до базара с микрорайона будет получать горячую. Воду. Я еще раз повторяю, что у нас уже сегодня есть дать. Но мы не можем, кто за что будет платить и как платить себе, в сбыток работать мы тоже не можем. Разница тарифов не погашена. Это держава гасит, это не мы. Нам должна, держава больше 30 миллионов гривен. Ради тарифов, значит, вот, то, что мы должны э, облгазить, ну, там, 4 с чем-то миллиона, значит, вот, мы сейчас стараемся каким-то путем, переговоры ведем с мэрией, чтобы, значит, погасить эти долги, но вопрос там тоже не наши долги, ну как, долги-то наши, значит, но суть дела в чем, значит, город сегодня 40 с лишним процентов живет на субсидиях пильков, вот. Облгаз категорически, это частная фирма, значит, где дана команда, значит, никакие зачеты, только живые деньги, все. значит. То есть люди платят пильги и субсидии, это мертвые деньги, которые проходят через казничейство и все, и уходят на чего. Они требуют живые деньги. Из-за этого, что у нас больше 40% пильги и субсидий, мы не смогли заплатить деньги, потому что у нас не было живых денег. Вот такая ситуация.